Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarni o'zim kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar bilan men Rustam Shokirov, kanal admini. Bugungi videomiz aziz do'stlar, Gazil Next avtomobilimizga motor sutuchat qiladi. Shuni hisobiga biz endi motorni yechamiz. Qanday yechilishini va nima uchun sutuchat qilgan, nima sababdan nima bo'lgan, shuni ayblarini ko'rsatib o'tamiz aziz do'stlar. Boshlanishi aziz do'stlar, buni nima qilish sutuchat qilishning sababi bo'lgani, motor nima qilganini, motor maslin datchik yonadi, shuni hisobiga krasniy chek ham yonadi va maslin datchik masla kachat qilmagandan keyin, maslin nasos отказ qilgandan keyin kladish aylanib ketadi. Kladish aylanganning hisobiga motorimiz stuk berib boshlaydi. Stuk berib boshlagandan keyin ilojimiz yo'q, majbur bo'lamiz razbirat qilishga. Shuni hisobiga sutuchat berib nima qiladi. Shuning uchun endi motor tushiramiz. Qanday tushirilib, qanday yig'ilishini ko'rsatib boraman aziz do'stlar. Gazil Next dizelli motorimiz. Cummins 2.8 объемli motor. Tushuntirib o'taman aziz do'stlar. Agar qayerdadir qayerdadir kamchilik bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyaga qoldiringlar, javob qaytaraman aziz do'stlar. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Hammalaringizga kattakon rahmat. Qimmatli vaqtlaringizni ajratib ko'rganlaringiz uchun rahmat kattakon. Всем привет, дорогие друзья мои. Сегодняшний видео у нас будет Gazil Next Cummins 2.8 движками. Причина была: маслин датчик горела, красный чек горел, и масло перестало качать, масляный насос перестало качать масло и стуканул, кладиш перевернулся. Сегодняшнее видео у нас вот буду показывать, из-за чего, какая причина, из-за чего она так стуканул. Я буду показывать. Еще тех, кто не подписан у меня, не забудьте подписаться и нажимать колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Всем спасибо, дорогие друзья мои. Будьте вежливы. Если кому-то что-то интересно, обязательно напишите комментарии, я буду отвечать. Всем спасибо. Тогда будем продолжать видео. Всем привет, дорогие друзья. Вот у нас ажретная машина поступила на ремонт. Тех, кто первый у меня канал, не забудьте подписаться. Спасибо заранее за лайк, за просмотр. Сегодня будем ремонтировать машину Gazil Next. У нас движок Cummins 2.8. Причина была, друзья мои, вот мы сняли движок. Ну, я не стал как снять, но всем известно, что она как снимать. Снимать бампер, передняя облицовка снимать, фара, мара. Потому что фара, когда не снимем, вот здесь кронштейны, под ней это телевизор крепится, радиаторы, насос горы на место у нас стоит, не надо снимать. Коробка тоже у нас на место оставила. Причина была, ребята, мы померили вот специальное это масляное давление. Она, как вам объяснить, стояла на меня секунд на 30, потом начала поднять. Стрелка начала дергаться, как шашка это, начинает дергаться, потихоньку начинает подниматься. До этого водитель сказал, что машина стуканул, стук идет какая-то, он говорит, с движка, и красный датчик загорелся, пищило, и масляный датчик горел. Точнее, перестало масло качать, масляный насос. И еще когда мы начали, чтобы есть в эту головку масла, хотели проверить, откручивать, начали мы от пробку снимать.
оттуда с давлением воздух продуло сразу. Причем она большое давление было. Масло высасывает, то есть масляный насос через воздух он высасывает. Это было перед этим одно движок было, у нас такая же причина, мне кажется. Я точно не могу сказать, но сейчас разберем. Скрыто покажет, посмотрим. Скрыто покажет, посмотрим. Ну, поддон был трещины, где заборник, маслозаборник. Эта половина схватывала масло, половина воздух высасывала. Из-за этого она была такая же причина. Я тоже так же думаю, на этот движок то же самое. Ну, сейчас не могу точно сказать, но буду сейчас потихоньку разбирать и буду показывать, что на самом деле было. Вот сейчас начнем потихоньку разбирать движок. Не пропустите видео. Вот, друзья мои, вот так будет, когда масло не попало. У нас первый цилиндр все время в первую очередь пострадает. Вкладыш перевернулся, а вот это у нас четвертый цилиндр. Второй, третий я не стал разбираться, но все равно надо движок теперь по капиталку будем разбирать. Сейчас у меня на телефоне висит. Отпускаю, будем разбирать. Вот, дорогие друзья, вот у нас коленвал разбирали мы. Короче, друзья мои, вот она, шатунная кладыша у нас. До такой степени она крутанул, масляный насос. Перестало масло качать из-за того, что вот наш красавчик, он отказался поддон. Вот здесь в расклеенных местах высасывает воздух. И половина масла, и половина воздуха высасывает. Не хватает масла на масляные каналы. И вот она такая ступень получилась. Я думаю, первый ремонт должен выйти 0,25 на шатун. Коренная у нас все идеально. Только полировать и все. Коренная кладыша не достала. Ну, отправим сейчас на расточку. Скажет специалисты, что будет, что не будет. Машина с пробегом всего лишь 80 чем-то с копейками. Я думаю, еще кого-то есть Газель Next с движком Cummins 2.8. Если у кого есть такая же Газель Next Cummins с движками 2.8, будьте внимательны и осторожны. Сначала такая же причина является, она сначала масло загорается, масляный датчик долго горит, потом потухнет, она вот от него причина все идет. Постепенно она больше становится, и все загорается красный датчик, то есть красный чек, и пищит, звук идет оттуда, и масляный датчик горит вместе сразу. Я советую, что вовремя надо менять поддон. А эту головку мы не будем отправить. Маслосъемной колпачкой мы сами поменяем и поставим на место. А у нас сейчас я покажу вам вот шатуны. Вот таких красотулья. Вот нагревался до такой степени. Все 4 поршни, все 4 шатуна. И еще видите, вот здесь другой свет и здесь другой. Нагревался. Даже кладыш оторвать невозможно. Когда перевернулся, сваренный здесь. Как будто.
Окей. Вот такая ступень. Шатуны однозначно новый поставим. Мы закажем новый. Я список составил. Поршня все идеально у нас. Нормальный. Допустим. Поэтому поршня мы будем ставить старый, а колеса новые будем ставить. Колеса новые. Блок у нас вот он. Это мы разбирали до такой. Масляный насос будем новый поставим. Однозначно. Блок тоже мы померили, гильзу. Гильзы все идеальный. Все 4 гильзы идеально. Расточки нет смысла растачивать. Блок мы помоем и будем собирать потихоньку. Вот, друзья мои, вот таких дела. Когда начну собирать, покажу вам.